день, меня зовут Наумов Иван, и к вашему вниманию мой проект про иеросхимонаха Феогноса, в миру Василий Францович Чацкевич. Родился в самые неспокойные революционные дни на Украине в городе Житомире, от матери Марии Немки и отца Франца Поляка. В дни революционной смуты мать держала его в подвале своего дома и скармливала молоком. Он был седьмым ребенком в семье. После рождения мальчик был крещен в православной вере матери, которая смогла привить своим детям веру в Бога. Войну встретил в Польше, где служил на границе с Германией, и всю ее прошел до победного конца. Был ординарцем командира роты, в бой брал молитву о спасении, почему Господь сохранил его среди ужасов войны, хотя 3 командира роты погибли рядом с ним. Был награжден орденами и медалью. В 1961 году, спасаясь от преследования властей, которые за веру в Бога хотели посадить его в тюрьму, он приехал на север и устроился в Ялинский леспромхоз, где нашел спутницу жизни, такого же верующего человека, как он сам, и стал с ней жить и славить Бога. Однако полное лишение жизни сказалось тяжелыми болезнями. У него открылась незаживающая язва и началось кровотечение изо рта. Как рассказал потом отец Феогнос, он так изнемог, что даже составил преждевременное завещание о скорой смерти. Но Господь судил иначе. Во сне к нему явилась Пресвятая Богородица и исцелила его в один миг, оставив о своем пощении маленькие ножницы, которыми она сделала операцию. Эти ножницы старец хранил как самую дорогую святыню. На следующую ночь к нему явился Спаситель и грозно приказал дать обет. Очнувшись от забытия, Василий Францович сказал вслух: «Господи, даю тебе обет, буду служить во славу Тебя, пока буду ходить своими ногами. Когда не смогу, уйду на молитвенное служение». Вместе с женой они приняли тайный постриг. Все свое состояние Василий Францович отдал церкви, вещи раздал нищим, а дом продал. А сам уехал на границу с Китаем в Сибирь, в Тянь-Шаньские горы. Там он стал предаваться пустынническим подвигам. Но из-за гонений властей вынужден был вернуться на родину в город Житомир. Постриг с именем Филарета принял в Беларуси, в Жировицком монастыре. 9 лет служил пономарем при кладбищенском храме Николая Чудотворца в Заречанах, возле Житомира. Там он тоже предавался пустыническим подвигам. По примеру Серафима Саровского построил пустыньку. Он ежедневно приходил туда молиться и прочее благодарил батюшку Серафима за чудесное обретение покровца с мощей Серафима Саровского, которое ему досталось от 2 престарелых монахинь. После этого он вернулся в Ялинск для восстановления Всесвятского храма, а в 1994 году архангельский владыка Пантелеймон постриг его в мантию, и он стал спасаться при Спасо-Преображенском храме в селе Айкино Республики Коми. В 1996 году Сыктывкарский владыка Петерим постриг его великую схему. В этом году образовался Михайло-Архангельский собор, и он стал ее первым насельником. Со старцем было закреплено послушание оказывать духовное окормление всем монашествующим, мирянам и священнослужителям, ездить по всем монастырям и приходам Сыктывкарской епархии. И он нес это тяжелое служение, покуда у него хватало на это сил. После инфаркта и частичного паралича его перевезли в Ялинск, где за ним до самой смерти ухаживала его бывшая супруга, монахиня Серафима. Отец Феогнос участвовал в восстановлении 13 храмов в Беларуси, Архангельской, в Республике Коми, везде, куда его направлял Господь. Свое выступление я бы хотел закончить словами: «Вы же, свечники, вы горите любовью к Господу, и несите ее родным и знакомым». Спасибо за внимание.